Жара уступает место ненастью. По прогнозам синоптиков, уже сегодня погода в Петербурге и в Ленинградской области изменится. Столбик термометра опустится до плюс 24 градусов, а ближе к вечеру возможны гроза и ливень. Дождь пройдет и завтра. Вдобавок усилится ветер местами до 23 метров в секунду. А в некоторых районах непогода пришла уже минувшей ночью. В Комарово, в Лисьем Носу и Репино гроза сопровождалась сильным градом. Местные жители говорят, что такого они никогда раньше не видели. Некоторые градины были размером с перепелиное яйцо и даже больше, иногда достигая 5 сантиметров в диаметре. Сильный град выпал и в области, в Приозерском районе.